Итак, вот моя рама. Она получилась классная. По размерам все точно получилось. Но использовать я ее не смогу. Потому что она скрипит. Я первый раз с этим сталкиваюсь. Она скрипит вот в этих двух изгибах. Вот в этом и вот в этом. Потому что вот этот внутренний металл трется о внешний металл изнутри и производит скрип. На предыдущих гибах у меня такого не было. У меня и металл был другой. Почему-то там, где я покупаю, он даже по цвету отличается. У меня пуансон разошелся, и труба стала по пузате. Здесь нет касания внешних стенок и внутренних. Поэтому нет трения. А здесь есть. Сейчас покажу. А так рама, конечно, меня выдерживает. Вот сейчас я на нее встану. 110 килограмм мои. Вот я на нее встал. Слышите? Вот она касается вот здесь в одной точке. И там стоит. И трется. Вот. Скрип. Я, конечно, могу смазать, пролить. Но это плохое решение, мне не нравится. Со временем все равно оно будет. Если трение есть, оно и есть. Вот она меня выдерживает. Пружинит, не сгибается. Но вот это трение, конечно, прямо я чувствую руками вот тут вот. Так, интересный такой эффект. Придется разобрать. Ну, эту раму я распилю на мелкие кусочки. Так, а пуансон я его сделаю пополнее, расширю. То есть поставлю сюда дополнительно с этой и с этой стороны. То есть в 4 местах шайбы. Вот, он будет пополнее. Труба при сгибе будет пополнее. И касания не будет. Так что вот так вот.